Итак, ребзя, всем привитосы. Сегодня у нас новый день, новая война. Точнее, не война, а турнир. Посмотрим. О, уже в С защита выползла, нихера себе. Ну, если атака не тащит, то да. Так, что тут? Оставить красных. Там можно, кстати. Поехали. Такс. Смотрите, можно запилить комбо такое небольшое. Вот так вот раз. Вот так вот два. Вот тут прям хорошо даже поехало. Давайте пробросим вот так. Вот падла. Ну, ему, наверное, хватит. Должно, по крайней мере. Да. Этот уже бьет. Ну, давайте, я не знаю, в кого. В Гретель. Сабина нам не страшна, по идее. Это вообще такое желание непреодолимое взорвать желтых. Можно, кстати, в шакала, а вдруг взорвать желтых, смотрите. Вдруг сюда вот заедет еще один фио. Давайте, наверное, так и сделаем. Не заехал. Там все равно красные встали. Больно падла. Давайте тогда так сделаем. Сперва зарядим. Вот так. Так, это хорошо, кстати. Можно, кстати, добить вот этих бобиков. Можно сделать вот так вот, смотрите. Сделать вот так вот. Так. И добить хотя бы эту клушу. Давайте попробуем еще так. О, хорошо встали. Как раз. Бьем. И победка. Отлично. Едем дальше. Так, тут этот пес. Но тут реально нужны зеленые потом. Хотя, блин, мы можем его снести красными. Ладно, поехали, короче, красными. Блин, как же хреново. Лучше бы я реально шел зелеными. Можно, смотрите, сделать желтый налево. Вдруг сюда заедет красный. И фиолетовый. Там может даже кристалл получиться. Чуть-чуть не получился. Он бы получился, если бы немножко по-другому камни стояли. Давайте попробуем еще здесь. Вдруг кристалл. Нет. Жаль. Жаль. Ну, давайте тогда так. Черт с ним. Угу. Давайте так. Так, хотя бы фиолетовые нормально заехали. Но там просто еще одна нас поджидает беда. В виде... туманки, к сожалению. Ой, вот это хорошо было. Добей его, пожалуйста. Не добила чуть-чуть. Ладно. Это увернулось, это уже хорошо. Так, я вот думаю, мы даем в расход? Да, наверное, даем в расход, нам деваться некуда. Давайте так и будем
унижать вот этих вот товарищей уже. Можно сделать вот так вот. Не добило. Блин, ну как так-то? Почему они такие рахиты? Эх. Давайте пока еще крутанем так. Вообще просто, ну, можно вот так вот. Последняя надежда на красных это вот здесь. Красные выехали. Так, тихо. Давайте попробуем так. А вдруг? Ай, много. Много. Не заряди туманку только. Так. Ну, слушайте, короче, если просто надо, наверное, бить в туманку, убить ее наверняка, потому что она ультут. Если ее вдруг этот, блин, сумля миссанет, это будет ГГВП. Давайте. Сейчас делаем так. Бьем теперь этим бобром. Вот, видите, сколько мясов. Сейчас бы туда красные заехали. Заедьте красный. Есть. Так, уже хорошо. Уже хорошо. Давайте взорвем так, там сразу красные соберутся в линии. Ой, вообще прекрасно. Все. Победка. Если сумли, конечно, не даст джазу. Ну, слушайте, ну плотненько так вышло. 666 очей, да, так интересно. Угу. Тут этот хреноплет. Ну, поехали, пока идет красными. Давайте день устроим красного цвета, получается. Так, можно что сделать? Мне нравится вот этих проброс. Вот так вот. Приехали хотя бы немножечко красных. Но приехали они, конечно, не так, как хотелось. Можно попробовать еще вот так вот. Вдруг здесь что. Угу. Ни хрена, короче, здесь не приехало. Ну, еще есть надежда на кристалл, если сдвинуть так и сверху заедет красный. Нет. Так, что толку, если собирать 6 красных? Никакого, наверное. Хотя в колетом влетит, наверное, нормально. Ага, и вот этот факт тоже надо было учитывать, что... Так, и вот теперь нам очень прям надо, смотрите, чтобы вот сюда и сюда заехали красные. А ну. Мечтатель. Какой мечтатель? Давайте теперь так тогда. Не заехали. Все равно. Ну, давайте добивать колё. Ну, просто ничего не идет, к сожалению. Еще можно здесь поискать. Вот красные приехали. Заряжают просто этого дебила. Она сейчас просто казнят. Давайте так. Блин, даже... Ну, это просто не смогла убить. Боже, какое позорище. Давайте так. Так, этот хотя бы сгорел. Этого тоже добили. Сумли, живи, братан. Там уже вражеский Сумля готов нам напердошить. Ну, давайте так. Притом он напердошит, короче, блин, прям под этим. Единственный шанс на уворот, короче. Просто наш единственный шанс. Два мяса, ни хрена себе. Тогда давайте так и будем бить по двоим, наверное, сразу, да?
Ох ты шо, это просто подарок судьбы. Тихо, тихо, тихо. Тут прямо x3 давайте пропердолим. И от этого уже будем плясать, в кого полетит. По идее мы можем сделать вот так вот. Сделать вот так вот. Бахнуть так. И вытащить этот бой. Ну это что-то невероятное, конечно. Так, поехали дальше. Так, все, тут уже надо брать зеленых. Поехали. Тут джамапели всяких надо, придется банить. Вот это уже хорошо. Давайте сперва сделаем так. Давайте еще так. Блин, о. Добей. Ну почему ж ты не добила, блин? Эх. Жизнь моя жестянка. Сейчас этого еще и не добьет. Я почему-то практически в этом уверен. Так, надо однозначно банить Марцела, потому что он нам так пропердолит, что аж в глазах потемнеет. Давайте. Прям жестко его примем. Запустим комбятину. Вдруг что-то приедет. Фиолетовые. Ну заедьте. Этот еще и похилил. Ой, это снял с себя. Это говно. Ну, блин, короче. Ну. Просто не знаю. Вот недаром Тим Корея просто решила свалить с этой помойки, в которой плавно превращается почему-то игра. Некогда любимая. Просто, ну, казнили, блин, ни за что, ни про что. Так, возвращаемся к красным. На пофиг. Погнали. Ну, давайте начнем неожиданно так. В целом можно и так. Так. Фиолетовый кристалл нашли, это хорошо. Это, правда, так и не зарядилось. Давайте сделаем так. Так, что мы отдаем этого в размен или нет? Или спасем ему жизнь? Да нафиг надо, будем уничтожать вот этот фланг просто. Давайте раз вот так вот попробуем. Блин, зачем я это попробовал? Просто вот понадеялся на комбо. Думаю, все равно ничего не сделаешь. Ни одного красного просто. Просто трэш. Столько вариантов, и ни одно не заехало. И сейчас вот они заедут, смотрите, когда этот врубил свое это все говно. Естественно, вот смотрите, вот она. И сейчас нас казнит вот эта клуша. Не, мы просто сдохли от контры. Все реально без комментариев. Немножечко легкого сгорания попки произошло. Ну, в целом, все стандартно для игрового дня. Так, где мы там находимся? 46-е тысячное место. Господи, дай бог будет в топ-5 завтра выйти, я не знаю. С такими турнирами это просто трэш. Ладно, ребятки. Всем большое спасибо за внимание. Всем прекрасного настроения. Всем шикарных полей. Всем побед. Всем мирного неба над головой. Всем пока-пока.